Получили, во-первых, удовольствие, большие-большие уроки вот, дальнейшие. Надеюсь, что мы выйдем в следующий круг, где будет уже шестерки бороться. И это будет нам очень полезно. Лучше когда-то проиграть, чтобы в следующем круге у этой команды выиграть. Поэтому мы настраиваем ребят, хотим играть, детей, глаза горят. Первая четверть была хорошая, а потом ну, детки почему-то начали сдавать, расстроились, может быть, где-то. И просто начала не залетать. Не залетать где-то, мы в ручки в защите опускали, где-то, может, и зря опускали, когда были фолы такие глупые. Любой результат – это результат, проигрыш или выигрыш. То есть мы увидели, над чем надо работать, на что обратить внимание. Очень хорошие команды, особенно Лазовая, очень порадовала и Харьков, потому что дети, бегут. Бегут, стараются, падают. Немножко не хватило ну, еще поддержки. Ну, три очка проиграли Киеву в тяжелой борьбе, скажем так. Ну. Проигрывали минус 11, но смогли найти себе струны, которые надо было натянуть, потерпеть. Догнали, настроились, и это самое главное. Значит, дети играют, хотят, раз могут себя заставить. Три года, как мы организовали. это мой воспитанник, сам бывший баскетболист. Как бы так меня подтянул, можно сказать, опять вернуть в баскетбол, потому что у меня был перерыв. Поэтому ну, так частный клуб, сами как бы, для себя работаем. Но в дальнейшем уже будем смотреть, что с детьми, куда, чтобы учились играть уже более в мужской баскетбол.